Но храп сам по себе – это синдром, но очень часто бывает, что он связан еще и с проблемой обструктивного ночного апноэ. Не просто храп, а осложненный храп, когда смыкается область зева, корни языка с мягким небом, и уже происходит полная обструкция, отсутствие циркуляции воздуха, и пациент не получает адекватного воздуха в ночное время. То есть помимо храпа есть еще и так называемая остановка дыхания во сне, апноэ. Длительность этих остановок дыхания может быть от 10 секунд и даже до 3 минут. То есть пациенты страдают хроническим кислородным голоданием в ночное время с большим количеством остановок дыхания и со снижением кислородонасыщения крови.